Я смешала. В этом стакане у меня белый шартрез, в этом индиго в чистом виде. Здесь капелька изумрудного. И сюда же я хочу добавить еще серебрянки. Серебрянка, вот такой вот порошок из строительного магазина. Просто ради эксперимента. То есть он, скорее всего, здесь будет как всплывающее серебро работать. Посмотрим. Наверное, еще сюда можно добавить капельку. Цвет такой получился интересный. Так, это уберем подальше. И вот здесь у меня еще прозрачного немного. Так, сейчас мы немножко нальем. Наверное, начнем мы с этого красивого цвета интересного. От серединки. Так, теперь сюда льем в центр. Ох, тут по-другому получилось. Так. Теперь в другом порядке. Снова прозрачный. Здесь у меня убежала уже. Видимо, что-то кривенько стоит.
Снова фиолетовый, то есть индиго. Так, вот это надо опустить. Интересный эффект дает серебрянка. Она всплывает такими кусочками небольшими. Так, ну и по капельке я сюда добавлю. Даже вот так вот сделаю, чтобы не очень однородно это смотрелось. Получились они разные. Вот так. Очень интересный эффект. Самое любопытное, что же тут получится.